Здравствуйте, дорогие коллеги! Разрешите представить опыт работы по теме создания развивающей образовательной среды по технологии Step by Step. С введением ФОГОС дошкольное образование во всех педагогических коллективах дошкольного учреждения начали пересматриваться учебно-воспитательные программы дошкольного образования, изучать сходства и отличия, принимать нововведения, воплощать в работу. Нами тщательно изучалась развивающая предметно-пространственная среда, целью которой должна быть многоуровневая, многофункциональная образовательная среда для осуществления образовательного процесса развития творческой личности воспитанника на каждом из этапов его развития в дошкольном учреждении. В 2018 году Северо-Восточный федеральный университет имени Максима Кировича Амосова организовала выездную образовательную стажировку по 3 городам России: Санкт-Петербург, Казань, Москва, по теме ФОГОС «Задачи, структура, содержание и способы реализации в педагогической деятельности». В этой стажировке мы побывали в детских садах, где реализовывалась образовательная программа «Открытие». И вот там мы нашли ответы на некоторые наши вопросы, в частности, в организации образовательного процесса в центрах активности детей. По приезду из стажировки мы начали изучать программу «Открытие», и в ходе изучения научно-методических основ программы выявили, что данная программа основывается на технологии Step by Step. Данная технология помогла нам сконструировать единый образовательный процесс «Успех каждого ребенка». Из реализуемых нашим педагогическим коллективом образовательных программ и проектов без дополнительной учебной нагрузки на воспитанников. Мы объединили в единый образовательный проект программу для дошкольного образования «Кустук» на якутском языке, проект республиканского сетевого взаимодействия «Арлы-Кустук» по теме организации развивающей предметно-пространственной среды на основе педагогики Алунхо, проект республиканской и федеральной инновационной площадки по апробации и внедрению парциальной модульной программы STEM образования детей дошкольного и младшего школьного возраста, проект республиканской пилотной стажировочной площадки развитие детской одаренности по теме развития интеллектуальных и логико-математических способностей детей дошкольного возраста на основе проекта «Юные интеллектуалы». Мы уверены, что правильно организованная образовательная развивающая предметно-пространственная среда и ее правильное использование способствует установлению, утверждению чувства уверенности в себе, дает возможность дошкольнику испытывать и использовать свои способности в процессе образовательной деятельности, стимулирует проявление им самостоятельности, инициативности, творчества и что соответствует нашему единому образовательному процессу «Успех каждого ребенка». Вся основная образовательная программа составлена таким образом, что дети и взрослые взаимодействуют в центрах активности в групповой комнате, которая очень мобильна и организуется под каждую тему дня с учетом всех реализуемых программ и проектов. В чем же мы видим положительные стороны нашего образовательного процесса? В современном образовательном процессе развитие детей дошкольного возраста не может быть эффективным в рамках традиционного группового обучения и требует индивидуальной траектории развития и сопровождения. И мы считаем, что наша модель работы полностью соответствует этим требованиям. Нет разногласий в части календарно-тематического планирования, то есть программное содержание основной образовательной программы и образовательных проектов подогнаны под одну тему, что позволяет ребенку познавать окружающий мир целостно, а не получать каждый день отрывочную информацию разного рода. Включение в единый образовательный процесс нескольких педагогов и ассистентов, а не работа одного воспитателя с целой группой, повысил в разы качество педагогического мониторинга и индивидуальной работы с ребенком, способствовало выявлению, творческому росту, развитию их личностных задатков и наклонностей. Проект «Успех каждого ребенка» является объединяющей нитью развития системы работы по раннему выявлению и развитию детской одаренности нашей образовательной программы, и которая направлена на построение единого образовательного процесса.
Основным инструментом и механизмом реализации проекта выступает технология Step by Step, которая способствует внесению инновационной формы организации детской деятельности в соответствии с ФОГОС дошкольного образования, создание благоприятных условий для преемственности воспитательного и образовательного процесса. Основным средством развития детей является особая организация развивающей среды, которая базируется на создании центров детской активности. Построение содержания образовательного процесса по технологии Step by Step обеспечивает учет интеграции разнообразных видов детской деятельности, непрерывное совершенствование развивающей предметно-пространственной среды, построение образовательной деятельности на основе индивидуальных особенностей ребенка, содержание условий для достижения самореализации творческих способностей каждого ребенка. Технология внедрения проекта в образовательный процесс Step by Step – это самостоятельность и увлечение процессом образования, выбор детьми центров активности, в котором они будут работать, играя, определяя содержание своей деятельности, возможность познавать окружающий мир целостно. В чем же мы видим отличие нашего детского сада в работе по технологии Step by Step? В нашем случае это то, что вместе с детьми в первой половине дня в центрах активности занимается не только воспитатель, а вместе с воспитателем занимается младший воспитатель, педагоги дополнительного образования, музыкальный руководитель, физкультурный инструктор и добровольные помощники. Это могут быть родители или социальные партнеры. Для раскрытия образовательного потенциала каждого ребенка педагоги превращают центры активности в лаборатории, где дети могли бы на практике пробовать себя в разных ролях – исследователей, художников, ученых и так далее. Ребенку должно быть комфортно. Он должен чувствовать, что это его рабочее место. Нужно создать среду, в которой ребенок может думать, работать, развиваться. Воспитатель организовывает всю деятельность детей в центрах активности, а педагоги-ассистенты детей выносят материалы по своим направлениям работы и помогают усваивать образовательный материал, исходя из самостоятельности ребенка, и подталкивают его к получению собственного результата.